Я не люблю фатального исхода. От жизни никогда не устаю. Я не люблю любое время года, когда веселых песен не пою. Я не люблю холодного цинизма, восторженность, неверие и еще. Когда чужой моей читает письма, заглядывая мне через плечо. Я не люблю, когда наполовину, или когда провалил разговор. Я не люблю, когда стреляют в спину, я так же против выстрела в упор. Я ненавижу сплетни и диверсии, червей сомнения, почты и душ. Или когда все время против шерсти, или когда железом по стеклу. Я не люблю уверенность и сытой, уж лучше пусть откажут тормоза. Досадно мне, что слово честь забыто, что в чести напьется за глаза. Когда я пишу сломанные крылья, мне жалости во мне и неспроста. Я не люблю насилия и бессилия, уж только жаль распятого Христа. И не люблю себя, когда я трушу, досадно мне, когда не вижу, не пью. Я не люблю, когда мне лезут в душу, тем более, когда мне пьют. Я не люблю манежи и арены, на них миллион меня уже рублю. Пусть впереди большие перемены.